Добрый день, дорогие друзья. Значит, смотрите. Здесь у нас замечательная печь. С этой стороны редко встретишь. У нас сейчас самоварник стоит. Печка обложена плиткой. Вот такой вид у нас печи. Ну что ж, дорогие друзья, сделали мы русскую печь, в смысле отремонтировали, подключили к ней вот такую замечательную металлическую печь. В дымоход русской печи ее монтировали. Сейчас она готова к загрузке, будем ее топить и учить пользоваться. Здесь вот интересно, самоварник старинный еще в русской печи. И то, что стало вот у нас, то есть помимо подключения, здесь у нас есть притопок, который также был подремонтирован. Сделан зольник, тут была просто дырка, мы сделали зольник вручную. Теперь угольки будут сразу падать туда, куда надо. Здесь у нас для кочерок и прочее пространство оставили его. Кирпиче, потому что кирпич старинный, мне кажется, он выглядит очень классно. Здесь тоже ряд кирпича оставили. Здесь положили плиточку рядышком, чтобы не так мазалась. И чугунная плита, она здесь была. Также закладка дров. Здесь прочистную сделали. То есть купили заглушку, поставили на нее ручку. Все это отштукатурено, побелено. Сверху выровняли поверхность и тоже положили плитку, чтобы можно было легче ее как бы стереть, привести в порядок. Для того, чтобы затапливать эту печь, у нее вот такая дверочка есть сверху. И здесь у этой дверочки две трубы. Одна для русской печи с левой стороны и одна для притопка с правой стороны. Для каждой из них есть отдельная заглушка. Для растопки металлической печи нужно вынуть заслонку эту и в русской печи, которая с правой стороны. Делаем закладочку с сухими дровами, снизу растопка. В качестве растопки в данном случае у нас выступает березовая кора, в качестве дров тоже березовые именно. Закрываем. Снизу поддувало. Вот они вот так вот вытягиваем на время растопки на всю. Вот они потихонечку начинают разгораться. Для растопки русской печи точно так же кладутся два больших полена по бокам. Снизу растопка. В данном случае у нас березовая кора. И сверху пару рядов других дров. Первый ряд я положил именно такие маленькие, поколол типа лучинки. Вот, подожгли растопку и ждем, пока она хорошенько займется. Не забывайте проверять трубу, чтобы она была открыта. Ждем, пока это все разойдется, разгорится. Внимательно смотрим, чтобы не было никакого поддымления. Все у нас где нужно закрыто, где нужно открыто. Процесс пошел. Итак, вот у нас огонь занялся. То есть мы видим, что дрова у нас уже схватились. Можно еще чуть подождать, но мы ждать не будем. И потихонечку вот так вот
полежечка. Вообще тут должна быть, конечно, специальное такое сделать, чтобы прям одним махом туда раз, с грибочком таким. И задвигаем ее внутрь. Для того, чтобы у нас огонь прогревал именно горнило печи, а не вылетал сразу наружу. Вот таким образом. Вот сейчас разогреется, и мы уже его потом дровишек добавим. По-моему, вообще классный заворожительный. Что мне нравится всегда в русских печах, у него достаточно быстро образуется четкая граница между тем воздухом, который поступает свежим, и тем, который выходит. Смотрите, как красиво это получается. Просто вот заглядение какое-то. Это вот настоящее волшебство. Прямо этот процесс наблюдать. Кстати, вот у меня заказчики, когда мы пришли, все время спрашивали, у них горнило было черное, их это смущало, они хотели, чтобы мы его почистили. Я им объяснил, что чистится это очень легко, просто нужно нормально протопить. И как мы видим, вот сейчас мы топим второй раз, оно просто идеально чистое, вообще нету сажи. Чистенькое, можем печь пирожки, хлеба, мясо запекать. Все что угодно. Русская печь — это, конечно, универсальное чудо. Еще хотел обратить ваше внимание, вообще эта печь достаточно необычная. Обычно притопок находится вдоль вот этой части, и сверху находится плита, которая тоже нагревается. Здесь же притопок сделан совершенно сбоку. А здесь, как в классическом варианте русской печи, находится именно вот такая ниша, куда можно уложить горшочки. И, ну, в основном кладут как раз вот такие вот приборы в виде кочерок, совочков и так далее. Прихватов, ухватов, чтобы их удобно можно было взять, и при этом они никому не мешали. Кирпич старинный, прям вот, ну, мне очень нравится этот кирпич, поэтому мы частично его оставили не заштукатуренный, чтобы было понятно, что это все с царского кирпича. То есть этот кирпич был произведен еще в царские, императорские времена. Красота-то какая, а? Дрова разошлись, прям такая жарища стоит, конечно, невыносимая. Не представляю, как это вот хозяюшки, которые готовят, это просто как какой-то доменной печи рядом, просто это жарище. Смотрите, как пламя просто расстилается по верхнему своду русской печи, обтекает и потом выплывает все так наружу в трубу. Туда. А сейчас мы посмотрим, что у нас металлическая печь, как работает. Ну, как видим, работает она прекрасно. Как раз начинается потихонечку у нас прогрев. Еще не сильно видно, но красочка уже начинает потихонечку поддымливать, то есть она должна обгореть. Обгорит, полимеризуется и будет вообще офигенски. Смотрите, какой огонь, прям вот реально как телевизор с огнем. Такой интересный дизайн у топки получился. Просто замечательно. То есть сейчас мы поддувало выдвинули, вот эти поддувала на всю. И когда они разгорятся еще получше, мы их задвинем чуть-чуть, чтобы началось такое горение, оно будет постепенное, такое как бы переливание будет. Важная ремарка: вот эту печь вообще нужно топить отдельно. То есть русская печь должна быть закрыта полностью, потому что у буржуйки должна быть отдельная труба. Но так как мы ее совместили с русской, то у буржуйки очень сильно теряется тяга. И чтобы не было поддымления, ее лучше топить отдельно. Например, зашли, когда на улице холодно, потопили эту часика 2-3, и дом, когда уже прогреется, закрываете и топите смело уже русскую печь. Вот так вот, с выключенным светом, печечка, буржуечка топится. Можно себе представить, какой здесь сейчас уют и комфорт. Прям теплота это идет. Вот если за бортом будет минус 30,
А здесь Ташкент. И вот такой вид. Прям реально я лежу уже полчаса, смотрю на это. Восхитительно. Рекомендую. Кстати, трубу мы вот тоже перебрали. Кирпич тоже старинный. Поставили оголовок. На оголовок сетку натянули. Петельную миллиметровку оцинкованную. Теперь туда не только птицы не пролезут, но даже эти искры не полетят. Так что заказывайте, ставьте лайки, сделаем вот такую печь и вот такой ремонт.